Ребята, всем привет! Я Даша Техник, и на канале я рассказываю о технике, ее истории, людях, которые ее творят, а также предприятиях, которые ее создают. И рассказываю я об автомобилях и танках неспроста. Я инженер, и несколько лет я проработала на предприятии Роскосмоса. А еще я технику очень люблю и могу говорить о ней часами. Так что подписывайся на мой канал, и мне очень нужна ваша поддержка. И в первом видео на моем канале я хочу рассказать об итальянском автомобильном дизайне, а в частности об ателье Бертоне. В конце лета в музее «Гараж» особого назначения в Москве на ВДНХ проходила выставка, посвященная столетию итальянского стиля. И в этом видео вы увидите виртуальную экскурсию в моем исполнении. Экспозиция посвящена итальянскому автомобильному дизайну и одному из ярчайших его проявлений – кузовному ателье Бертоне, основанному в далеком 1912 году. И за более чем столетнюю историю ателье подготовило множество моделей, которые заняли почетное место в мире автомобильного дизайна. Стиль работы кузовного ателье Бертоне всегда был отмечен поиском идеального сочетания уникальных идей и новейших технологий. Каждое его творение воплощает в себе свободу мышления дизайнеров, работающих вместе с Нуччи, фантазия была которых не ограничена коммерческим интересом и инженерной выгодой, как сейчас. Более того, они никогда не считали автомобиль просто средством передвижения. И именно благодаря такому подходу ателье создавало модели, продвигающие важнейшие изменения в концепции автомобиля в общем. Некоторые работы Бертоне признаны настоящим шедевром искусства. Например, Lamborghini Miura. Она принимала участие в историческом проекте Нью-Йоркского музея современного искусства в МАМУ. Нуччи Бертоне и его дизайнеры создавали автомобили и их архитектуру подобно великим скульпторам, идеально сочетая линии, формы и объемы. Именно в силу этого творение ателье высоко ценят не только эксперты, но и люди, обладающие развитым художественным началом, без которого невозможно представить итальянскую культуру. Аурой исключительности отмечен и итальянский промышленный дизайн. Альфа-Ромео, Феррари, Лянча, Ламборгини и Мазерати, а некоторые из них и более полувека назад, стали синонимами безупречного вкуса и стиля во всем мире. Автомобильные работы Бертоне всегда выделялись не только утонченным стилем, но и его сочетанием с новейшими технологиями и функциональностью. Некоторые элементы стиля, дебютировавшие на авто итальянского ателье, сейчас встречаются и на серийных моделях. Однако в свое время их появление стало настоящей сенсацией. Альфа-Ромео Джульетта Спринт 1953 года, и это мастер-модель кузова Берлинетты Альфа-Ромео Джульетта Спринт. Мастер-модель или калибра – это инструмент, предназначенный для контроля за точностью изготовления кузовных панелей. Представляет собой деревянный набор основных сечений кузова. Изготовление деревянных мастер-моделей доверяют столярам-краснодеревщикам высокой квалификации. В ателье Бертоне постройкой мастер-моделей руководил Джиачинто Капонье. Бытует версия, что купе Джульетта Спринт появилась из-за того, что фирма Альфа-Ромео взяла государственный кредит и не успела вовремя начать производство седана Джульетта. Появление купе успокоило кредиторов, однако затем пришлось выпускать разъяснение, что Джульетта Спринт не является именно той моделью Джульетта, которую так ждала публика. Альфа-Ромео Джульетта Спринт 1954 года. Первая массовая модель миланской фирмы Альфа-Ромео Джульетта дебютировала в апреле 1954 года на Туринском автосалоне, именно в кузове купе, и с него же началось производство. Форму Берлинетты, так итальянцы называют кузов купе, заказали одновременно Марио Баона из ателье Гина и Франциско Скальоне из Бертоне, и победил Скальоне. В лучших традициях ателье Бертоне в Турине строило только кузова, после чего автовозом их доставляли в Милан на завод Альфа-Ромео. Но интерес к купе был настолько велик, что в 1959 году это подтолкнуло Джузеппе Бертоне перевести производство в новые цеха в пригород Турина. И там уже Джульетта Спринт выпускали целиком. Всего с 1959 по 1965 год изготовлено более 176 тысяч автомобилей Альфа-Ромео Джульетта.
Lamborghini Espada. В 1948 году на Женевском международном автосалоне состоялась премьера Lamborghini Espada. Эта модель появилась на свет после того, как основатель компании Ferruccio Lamborghini потребовал, чтобы верный бренду Марчелло Гандини из ателье Бертоне разработал настоящие четырехместные модели, за счет которых можно было бы расширить линейку спортивных суперкаров. За 10 лет производства модель Espada подверглась нескольким модернизациям, при том, что двигатели салон менялись с каждой новой серией, а дизайн кузова оставался практически неизменным. Потребности в больших изменениях дизайна и не было. Espada с момента своего появления была моделью, притягивающей взгляды. Благодаря просторному салону, большому багажнику и мощному двигателю V8 Espada стала настоящим итальянским гран-туризмо, роскошным автомобилем для дальних путешествий. Zeta Rivolta Lele 1969 года. Миланская компания SPA выпускала мотороллеры и мотоколяски Zeta, но вдруг решила выступить на рынке дорогих туристических купе 2+2, известных как Gran Turismo. Бертоне, строившая кузова для мотоколяски и Zeta, естественным образом получила заказ и на новые машины. Модель Леле задумывалась как рождественский подарок владельца компании Пьера Револьта своей жене Рихаль Леле. Неизвестно, в какой мере парадоксальный дизайн Марчелло Гандини отражает характер Леле Револьта. Чего только стоит одна подштамповка на боковине кузова, повторяющая контур окон. Впрочем, и сегодня дизайнеры подчас идут на неожиданные решения. Достаточно вспомнить Ладу Весту Стивена Маттина. Дебют автомобиля состоялся на Нью-Йоркском автосалоне 1969 года. Примечательно, что Issa Rivolta Lele предстояло конкурировать с Lamborghini 400 GT Espada, дизайн которой тоже создавал Марчелло Гандини. Детали кузова также на каррозерии Бертоне, после чего собирали на заводе Issa в Брессо. Всего 258 Issa Rivolta Lele построено с 1969 года до банкротства Issa SPA в 1974 году. Альфа-Ромео Монреаль 1971 года создавался как шоу-кар для итальянского павильона на Всемирной выставке Экспо-67 в Монреале. Использованы узлы Альфа-Ромео Джулия Сприт GT и силовой агрегат Альфа-Ромео Джулия TI. Дизайнер Марчелло Гандини продолжал опыты с фарами и отверстиями в кузове. Прорези, ритмично рассекающие центральную стойку кузова, вторгаются в плавный обрез кузова, выступая ярким запоминающимся акцентом. На Экспо-67 автомобиль показывали без имени. Сами посетители выставки назвали его монреальским. Иный образец впервые показали на Женевском автосалоне 1970 года. Вместо четырехцилиндрового под капотом стоял 8-цилиндровый V-образный двигатель, настоящее гоночное сердце, сконструированный великим Карло Китти. Сухой картер, механический впрыск топлива и 200 лошадиных сил мощности. Чтобы вписать мотор в подкапотное пространство, Гандини настроил капот воздухозаборником типа NASA и сделал его сугубо декоративным, с заглушкой на месте отверстия. Так сам автор испортил свое произведение. Многие обладатели Монреаль не хотели мириться с бутафорией и заменили его заглушки решеткой. Выпускали Монреаль по сложной схеме. С завода Альфа-Ромео в Азере узлы ходовой части поступали на завод Бертоне в Казеле. Там штамповали и сваривали кузов, после чего отправляли его на другой завод Бертоне в Грульяско, где уже окрашивали и устанавливали салон. Затем кузова возвращали в Азель для окончательной сборки. Таким образом, с 1971 по 1977 год было построено более 3900 машин. Из доклада Джузеппе Бертоне «Автомобили дизайн. Причина успеха итальянских автомобилей на международных рынках. Москва. Сокольники. Апрель 1979 года». Двухдверный купе, происходящий от серийной 262, сохранил только часть кузова над средней горизонтальной линией. Ветровое стекло более покатое, интерьер полностью отделан мехом, что придает всему автомобилю элегантность. Бертоне получал от Volvo только механические заготовки и механические узлы.
Все остальное – сборка кузова, окраска, обивка, механизация, испытания – делается на наших заводах. Качество таких машин, собираемых всего по дюжине в день, очень высоко. Взять только одну операцию окраски, например. 6 слоев краски различных свойств покрывают поверхность машины. Кроме сборки, Бертоне заботятся и о рассылке готовой продукции практически на все рынки мира. Речь идет об операции довольно сложной с точки зрения экономики и производства и составляет элемент активного обмена не только между Италией и Швецией. Сотрудничество Бертоне и Volvo означает не только выражение доверия со стороны зарубежной автомобильной фирмы туринским кузовщикам, но и признание достижений в области технологий, свидетельство той веры, с которой во всем мире относятся к продукции с маркой «Сделано в Турине». Benetton купе 1989 года. Самая роскошная модель за всю историю шведской марки. В конструкции использованы узлы, агрегаты и силовые элементы кузова седана Volvo 760 GLE. При этом автомобиль не имел с седаном ни единой общей наружной кузовной детали. Крыша опущена примерно на 1 см по сравнению с седаном. Переделки получил в каррозерии Бертоне, обозначение номер 1780. Салон Volvo 780 Benetton купе отличается высочайшим качеством отделки. Использованы декоративные сэндвич-панели, состоящие из 11 слоев букового шпона и внешнего слоя из отборного вяза. Сэндвичи покрыты 7 слоями лака с промежуточной полировкой каждого. На каждый такой салон уходило около 20 квадратных метров первоклассной кожи двух цветов. По меркам купе внутри весьма просторно. На фирме Volvo автомобиль предпочитали называть двухдверным туристическим седаном. Автомобиль нацеливался прежде всего на рынки США и Италии. Американцам предназначалась модификация бензинового двигателя V6 совместной разработки Peugeot, Renault и Volvo. Innocenta Lambretta Lui 1968 года, дизайнер Марчелло Гандини. Один из первых случаев, когда название фирмы Бертоне широко использовалось в рекламе товара, разработанного ею. И это не случайно. В Италии к тому моменту сложился стереотип мотороллера, благодаря головокружительному успеху модели Vespa. Фирме Innocenti хотелось разрушить этот стереотип, и амбиции Гандини для этих целей подошли как нельзя кстати. Дебют Луи в переводе с итальянского «он» состоялся 28 мая 1968 года. Модификации носили имена «Луна», «Вега» и «Комета». Несмотря на оригинальность внешнего вида, Луи не получил коммерческого успеха. Причинами стали такие упущения, как отсутствие запасного колеса, крепления для ветрового щитка и вешалки для сумок. Не помогла и низкая цена. За год выпустили всего 37 614 экземпляров. Время дизайнерских скутеров еще не наступило. А перед вами личный мотороллер дочери Нино Бертоне, Марии Жанна Бертоне, президента компании Бертоне. Бертоне Нуччи 2012 года. Мемориальный шоу-кар, приуроченный к столетию ателье Бертоне. Джованни Бертоне основал свою мастерскую в ноябре 1912 года. Юбилей ателье встречало в непростых условиях. Споры о наследстве, падение спроса на кузовной пошив, нехватка специалистов высокой квалификации и конфликты с профсоюзом. Шоу-кар Нуччи создавался под руководством последнего штатного дизайнера Бертоне, американца Майкла Робертсона, длительное время работавшего в Италии. В линиях Нуччи чувствуется перекличка со знаменитым прототипом Lancia Stratos 0, придуманного Марчелло Гандини в 1970 году. Бертоне Нуччи построен на узлах и агрегатах суперкара Ferrari F430 с центрально расположенным 4,3-литровым двигателем V8. Свое название Нуччи автомобиль получил в память о Джузеппе Бертоне, при котором марка достигла высот мастерства.
Помимо самих автомобилей, на выставке была представлена и целая коллекция масштабных моделей автомобилей кузовного ателье Бертоне. И я, как моделист, не смогла пройти мимо. В коллекциях представлены модели не только концепт-каров, но и серийных автомобилей, вышедших из-под пера дизайна Бертоне. Автомобили, созданные в студии Бертоне дизайнерами Скальоне, Джорджаро и Гандини, хорошо известны во всем мире. Производители масштабных моделей копий не остаются в стороне. В их ассортименте всегда есть машинки знаменитого ателье. В коллекции представлены копии продукции Бертоне в масштабе 1 к 43, изготовленные различными модельными фирмами за последние 50 лет. Экспозиция дает возможность наглядно проследить за изменениями уровня проработки и детализации модельных копий. Материалы для изготовления моделей – это силумин, белый металл или эпоксидная смола. А также очень любопытную экспозицию представляют плакаты, на которых изображены чертежи и скетчи автомобилей. Чертеж общего вида Альфа-Ромео Джульетта Спринта Специале 1963 года. Дизайнер Джорджетто Джорджаро. Проект не реализован. Будущий основатель собственного ателье и дизайнер столетия Джорджаро возглавлял центр стиля Бертоне с 1959 года по 1965. Чертеж общего вида Fiat Abarth OTR 1000 Berlinetta 1965 года. Дизайнер Джорджетто Джорджаро. Серийно выпускался на заводе Abarth в Болонье с 1965 года по 1969 с кузовами, поступавшими с Бертоне в Грульяско. 1000 лошадиных сил, 165 км в час. Построено 35 экземпляров. Чертеж общего вида Fiat 850 Sport Spider 1965 года. Дизайнер Джорджетто Джорджаро. Серийно выпускался на заводе Бертоне в Грульяско с 1965 года по 1973. Построены рекордные 140 тысяч экземпляров. Автомобиль пользовался успехом в США наравне с Porsche 911. Fiat X1/9 1972 года. Дизайнер Марчелло Гандини. Автомобиль представлен 23 ноября 1972 года. До 1988 года сделано свыше 160 тысяч экземпляров. Первая из всего 3 массовых моделей, выпускающихся под маркой Бертоне. Чертеж общего вида Lancia Stratos 1973 года. Дизайнер Марчелло Гандини. Lancia Stratos HF тип 829 выпускали с 1973 года по 1978. Изготовлено 492 экземпляра. На этом автомобиле трижды выигрывали чемпионат мира по ралли в 1974, 1975 и 1976 годах. Чертеж общего вида Lamborghini Miura Roadster 1968 года. Дизайнер Марчелло Гандини. Родстер на базе суперкара Miura, выпущенного с 1966 года по 1973 в количестве 764 экземпляра. Эскиз внешнего вида Citroën BX 1980 года. Дизайнер Марк Дешан. Характерная пластика экстерьера и интерьера оказали сильнейшее влияние на мировой автомобильный дизайн. С 1982 года по 1994 выпущено свыше 2 миллионов экземпляров. Обсуждали вопрос о выпуске автомобиля и в Москве на АЗЛК. Эскизы Citroën Забрус 1986 года. Дизайнер Марк Дешан. После успехов с Citroën BX Nucci Бертоне собирался выпускать у себя и купе на базе BX, но этим планам не суждено было сбыться. Воспоминанием о них остался лишь концепт-кар Забрус на агрегатах BX4 TC. Эскизы Бертоне BAT 11 2008 года. BAT означает Berlinetta аэродинамика техника. Купе с аэродинамической проработкой. Построен в единственном экземпляре. Эскизы Бертоне BMW Burisa 2001 года. Дизайнер Джулиано Бьязио. Создать автомобиль в лучших традициях итальянских Фуора Сирия предложила вдова Нучано Бертоне Лили.
Использованы узлы и агрегаты BMW Z8. В переводе с баскского «буриса» означает «вирус», построен в единственном экземпляре. Киза Бертоне Альфа Ромео Пандион 2010 года построен под руководством директора по марке и дизайну Майкла Робинсона на шасси Maserati Gran Turismo с 4,2-литровым двигателем V8 мощностью 450 лошадиных сил. Вот такой у меня получился репортаж. Напишите в комментариях, что в нем вам понравилось, а что нет. Нравится ли вам итальянский автомобильный дизайн? У меня получилось двоякое мнение о нем. С одной стороны, автомобили очень красивые и необычные, а с другой совсем непрактичные. И, видимо, на меня давит отечественный менталитет. Когда на одной и той же машине ты путешествуешь, перевозишь картошку с дачи, едешь на работу и за продуктами. Поэтому у нас в стране так популярны безликие семейные кроссоверы. А сама выставка мне очень понравилась. Ранее я не встречал ничего подобного в Москве. Если вы хотите побольше таких экскурсий, то подписывайтесь на канал Даша Техник. Тут я говорю о технике, о ее истории и ее создателях. Также приглашаю вас на канал Даша Моделист, где я воплощаю многие из увиденных образцов техники в масштабе. Ссылочки на канал будут в описании. Так что увидимся на следующей неделе. До новых встреч. Пока-пока.